У меня короткое объявление. Сообщаю вам, что при Одесской народной раде создан антикоррупционный комитет. Я избран, избран его головой. Меня зовут Плужников Юрий. Микрофон! Если про коррупцию, то очень Я являюсь депутатом Одесского областного совета, фракция «Батьковщина». Я буду, мы, комитет будет находиться по адресу Преображенская, 45, в офисе областного, областного офисе Батьковщина. У кого есть желание и документы, подтверждающие о коррупции чиновника в Одесской области, пожалуйста, приходите. Я, буду, я со своими коллегами буду вести прием по пятницам с 17-18 часов. Кроме того, на сайте Одесской областной рады будет создана страничка антикоррупционного комитета. У кого есть какие -то сведения, то же самое, о коррупции в рядах одесских чиновников, независимо от ранга, уровня, пожалуйста, можете сбрасывать это на сайт. Мы будем готовить документы для предстоящей иллюстрации всей одесской власти. Спасибо за внимание. Слава Украине!